Церква, вітаю вас. Ми з Адріаною знаходимося в Чикаго у церкві Велл Крік, на конференції на глобальному лідерському саміті. Ось. Хочемо поділитися коротким словом підбадьорення і підтримати в вірі тих, хто зараз потребує молитви, підтримки, Ось, підбадьорення. Адріана, якщо у вас є щось передати церкві, що би ви хотіли передати, так, щоб ми. все разом потом перед... передивлялись это видео и, і... и торжествовали, радили. Я очень рада приветствовать вас. Я очень рада, что я здесь с пастором Иваном. Привет всем. Мы вас очень любим. Мы молимся за вас. Мы с вами, слава Богу. Хочу ободрить вас. У меня на сердце, вот сегодня мы сидим, мы слушаем очень много слова, насыщенное слово. И было такое, вот просто у меня сердце ободрить вас что не сдавайтесь никогда. И вы знаете, вот из 2020 -го года мы немножко больше находимся в Америке, чем мы были в Украине. Моя мечта ⁇ жить и быть в Украине. Это не мои планы. <laughs> это просто так получилось. И я знаю, что разные люди они находятся в разных местах, где, может быть, они не планировали быть. Может, для них это удивление, это шок, это сюрприз. Но я хочу сказать, что Господь знает, где вы находитесь. И Он знает, где вы есть. И Он может из этого место из этого момента вашей жизни вести вас дальше может даже он знал что он хотел чтобы вы там были сегодня мы слышали некоторые спикер которые говорили что из-за ситуации боли из-за ситуации трудностей из-за ситуации которые давили на них очень сильно выросло что-то очень красиво один из комика он был просто да, смешнущий человек да. рассказывал что когда он учился он отста отставлял от э, в учебе и он он в специальный класс ходил и смеялись на него, они ну, издевались на него, потому что он умственный был. Отсталый. Отстал, да, вот умный человек сейчас, сильно богатый, и очень успешный, но он сказал, что если не было этого момента в его жизни, где мне ему пришлось смешить а, людей, которые были инвалиды, которые тоже имели какие-то недостатки в своем, это, он говорит, что я не вырос а, до не этого степени, не, да? не состоялся. Поэтому всего он благодарил. Это момент слабости, или, где ему не все понятно. Поэтому вы, пожалуйста, держитесь. Муж, забыл это слово, мужжайтесь. Мужайтесь. Да? Мужайтесь. И знайте, что Господь знает, где вы находитесь. И Он будет использовать эту ситуацию, чтобы вы были сильнее, более влиятельнее ваш голос имел больше силу в окружающий мир. Мы верим в вас, мы любим вас, мы благословляем вас, и мы скоро увидимся. Аллилуйя! Да будет так. Аминь. Друзя, ще покажу вам от я нашу локацію. дивіться, як гарно тут тут просто при прекрасна така атмосфера е, умиротворіння і дуже гарно, чисто, охайно, красиво. Е, організація на, на високому рівні. Ось і тут проповідується дійсно мотиваційне таке ну піснен з небес, фактично, да? підтримка, е, допомога зросту. Люди, які приходять сюди, десь. На грані віччю отримують меседж, послання, де можуть е, за щось схопитися і слідувати далі за Божим планом. А Божий план це завжди підняти, це завжди підтримати, це не дати людині опуститися. Тому не опускайте рук, тримайтеся Божої волі, тримайтеся його плану для свого життя. І у вас все хороше тільки попереду. Тому що Господь в вашому серці, і він. є господарем вашого життя. Уповайте на нього. І все добре, хорошо, тільки попереду. З Богом. Дякую, що ви сегодня були з нами. До зустрічі. До зустрічі.